3 глава, 3 стих. На сердце сегодня у меня такое было поговорить о любви к Богу. Иисус говорит в своем Писании, что возлюби Господа Бога твоего, да, всем сердцем, всем крепостью, всем разумением. И можно, конечно, знаете, теологически устроить учение, разложить душу на атомы, на, я не знаю, на молекулы, вот. Но есть примеры жизни людей, которые прожили, да, прожили свой путь, и в них была любовь Божья, вернее, любовь к Богу. И мы знаете, знаете, можно говорить много, знаете, ну, вот разложить, да, я же говорю, что такое возлюбить, можно устроить учение. Но лучше всего, как кажут у нас на Украине, да, краще один раз побачить, ниж сто почуты. Да. Вот и что такое возлюбить, что такое любить Бога, в чем оно выражается, в каких вещах. Ну, смотрите, вот был такой пример, да, Давид, сердце любящее Бога, да, такой достойный пример. О нем да, песни до сих пор пишут, да. И когда он спал, и когда он ел, Бога он всегда прославлять хотел. Понимаете, то есть такое такое было сердце у человека, что он, ну и эти песни тоже не просто, знаете, пишутся, то есть это ж передается, передается сути человека, так как как он любил Бога, вот. И э, эта любовь передалась и Соломону. Вы, конечно, можете сказать, что, ну, это ему как бы не сильно помогло, да? То есть было, да, он много сделал. Но я имею в виду, что был в ее жизни период, когда он э, был как бы в, в отступлении в каком-то, вот. Но, но он э, Понимаете, в нем вот эта вот любовь, да, которую он видел в отце, да, в своем, в нем в нем пере, перенялась, да. И э, мы сейчас раз прочтем это место. Он много действительно сделал Соломон. Вот, но давайте посмотрим, какой пример он, да, потому что, вы знаете, мы часто мы часто можем устами больше приближаться к Богу, да, ну, или там. Друг другу, да, мы, я тебя люблю, знаете, как бы говорить. Но иногда Бог говорит нам такие вещи, что мы приближаемся устами, да, а сердце наше где-то, ну, непонятно где. Вот, и написано, и возлюбил Соломон Господа, ходя по уставу Давида, отца своего. Но и он приносил жертвы курения на высотах, и пошел царь в Гавон, чтобы принести там жертву. Ибо там был главный, главный жертвенник, тысячу все вознес он. Соломон на том жертвеннике. В Гавоне явился ему Господь Соломону во сне ночью. И сказал Бог, проси. Ну, э, давайте по порядку, да? То есть возлюбил. Кого возлюбил? Господа. И есть две вещи. Знаете, меня так коснулось, это я, э, ходя по уставу Давида. Ну, то есть Давид, мы знаем, да, он жил уставами Господними, да, он, он, он жил, он читал, он почитал Бога, да, муж по сердцу Божьему, да, и ходил уставами Давида, то есть он тоже ходил уставами Господними. Он, он ходил уставами Господними, и выражение в любви к Богу, помните, как Иисус сказал, что «если любите Меня, то…» заповеди мы и соблюдете, да, то есть вы будете ходить этими уставами, да, вы будете ходить этими заповедями, вы будете жить. И первое, в чем выражается да любовь к Богу, это вот именно в том, как мы э, почитаем Его уставы, как мы почитаем Его заповеди, да, как мы ходим. Вот. А второе, то что меня вот э, просто, ну, наверное, я понял, что, знаете, мы часто вот, ну, важно, да, важно переходить перед Богом в, в истину, да, важно как бы стоять перед Богом в чистоте, в святости, в каких-то вещах. Но здесь описывается, что Он принес жертвы, то есть, ну, представьте, да, одна за одной, одна за одной, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая. Знаете, такое прообраз вот увидел в этом, в жертвенном сердце, как бы, знаете, вот для Бога, то есть нам, нам необходимо это воспитывать именно жертвенное сердце для Бога, потому что, вы знаете, ну в семье, если не будет каких-то моментов жертвенности, да, то все просто превратится в эгоизм, или же, ну, как как у нас любят говорить в, в этот бартерные сделки, да, ты мне, я тебе, то есть. но, но где по любви, где по любви, там и есть вот эта вот жертвенность, вот. И очень важно воспитывать в себе вот эту вот жертвенную любовь к Богу потому что ну я понимаю что для кого-то для кого-то знаете жертва прийти на служение это уже жертва ну ну я ну, я, я как бы все понимаю для кого-то жертва я не знаю там по пообщаться с каким-то там братом или сестрой жертва потому что потому что ты ну да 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 то есть да да еще при этом да надо суставов с да не соскочить как бы принести жертву но еще не отклониться от уставов в Господне. вот э, поэтому есть много каких-то вещей и знаете э, конечно я же говорю что можно можно как бы сказать что ну вот это же ему как бы не сильно помогло да он как бы где-то отклонился как бы с пути вот э, но по сути по сути если взять вот вот эту жертвенность да, в его жизни. Ведь она его привела, да, к чему? То есть Бог пришел, тут хотя написано, там можно теологически там углубляться, что он на высотах приносил, а высоты эти были прообразом, это вообще хананея и все, но он именно там принес жертву Богу. Вроде бы казалось бы неправильно, да? Неправильно, но Бог к нему пришел, Бог почтил его, Бог, Бог заговорил к нему. Вот. И вот это вот жертвенная, жертвенная именно любовь к Богу, она, смотрите, если взять, допустим, местописание, которое все цитируют, все христианство его знает, И Иоанна 3,16, да? И как там? Ибо так возлюбил Иоанна 3, 16, да? Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного. Знаете, все, все, цитируют, но не все глубоко понимают ну, сути, что любовь Бога к нам – она Ему стоила чьей-то жизни, понимаете? То есть, то есть вот это вот именно да, жертва. То есть сам Бог Отец нас учит в этом примере. Ибо так возлюбил, что отдал. Возлюбил, отдал. То есть два глагола такие, знаете, действия. Да? Возлюбил и отдал. То есть это ему что-то стоило. То есть и нам нужно как бы учиться ну, с, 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 у самого Бога Отца. Смотрите, Иисус написано, что он стал кем за наши грехи, жертвой. жертвой или чем да, жертвой за наши грехи. То есть он вообще его вся жизнь, да, она стала жертвой за нас. Вот Павел, да, в посланиях своих пишет Тимофею там, да, что моя жизнь уже проливается как, как что, как жертва. То есть то есть очень, ну если если как бы именно вот эту тему подчеркнуть, да о жертвенной любви к Богу. Да? То есть можно найти очень много мест в Писании, очень много прообразов в жизни мужей Божьих, что они именно вот так вот, вот, так вот этого искали. Именно так достигали, достигали близости к Богу, да, так, так пытались отблагодарить Бога. То есть они именно посвятили свою жизнь. Как, как в римлянах написано, Павел говорит, да? в 12 главе, по-моему, что предоставьте тела ваши, в жертву живую, благоугодную Богу для разумного смеха. То есть, знаете, мы иногда читаем, но, но не углубляемся в саму, в саму суть, да, потому что я даже сам раньше для себя смотрел вот это место, ибо так возлюбил Бог мир, о, меня любят, так хорошо, и шо, э, отдал сына своего единородного, дабы каждый верующий в него жил, имел жизнь вечную. То есть, да, возлюбил, и я что-то получил, как бы, знаете… Но то, что ему это что-то стоило, как бы, стоило ну, чьей-то жизни, понимаете, мы как бы это где-то как бы пропускается, знаете, как бы. И вот, вот это именно то, что должно быть, ну, в нас формироваться вот это, жертвенная, жертвенная любовь к Богу. Потому что, ну, я же говорю, что мы можем, да, может быть, жертвой, ну, просто встать на молитву для кого-то, понимаете, потому что, ну… И это же в мелочах, тысячу жертв принес, понимаете, то есть это разнообразные какие-то, ну, жертвы, то есть это не одна, знаете, один раз принес именно и все, там свечку поставил и все. Ну, я как пример, я никого не осуждаю, я просто говорю о том, что если мы хотим, ну, как бы двигаться к совершенству, да, то мы и должны искать, ну, путей, как Павел пишет, более превосходных, да, где есть база любовь. Вот. а если уже по любви, то это не по бартерным сделкам ты мне я тебе или я вот тебе сейчас помолюсь, да, ты мне что-то сделаешь за это, понимаете? То есть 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 любовь к Богу, и она должна, ну, в нашей жизни как-то, ну, что-то как то ну что то как, как то нас подталкивать каким-то э, делам, да, как, как еще Павел пишет, что ибо любовь Божья, да, спонукая нас там на украинский море там написано побуждая, да, к действию какому-то, да, вот, поэтому я много не хочу говорить, я хотел, хотел бы, чтобы мы запомнили вот именно вот это, что, что есть, да, есть, любовь моя выражается в том, что я соблюдаю заповеди Божьи, что я хожу уставами, что я стараюсь, если где-то я там чего-то э, исполнил, да, я стараюсь, ну, прийти в, в присутствие Божье, омыться кровью и... Э, как бы исправить свои пути, но есть еще и вторая часть, видите, вот, вот в жизни Соломона были, ну вот раскрыты. возлюбил и ходил уставами и приносил жертвы, понимаете, то есть нельзя, нельзя, одно без другого не существует, это как две ноги. Понимаете? можно хромать, да, как на, на оба колена и не того, не того делать, вот, но можно остановиться крепче утверждаться Господи и служить Ему от всего сердца, от всей души. I mean,